Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне програма, що робить події зрозумілішими. Країна дискутує про необхідність запровадження 15 відсоткового податку на продаж валюти фізичними особами. Законопроект про новий збір відкликали з парламенту на доопрацювання. Віце-прем'єр Сергій Тігіпко і міністр економіки Петро Порошенко критикують ідею, яка, на їхню думку, посилить тіньовий ринок та зменшить спроможність вітчизняної економіки. Про аргументи Нацбанку на користь оподаткування, продажу валюти, населення. Поговоримо із головою комітету НБУ із запобігання недобросовісних валютних операцій Юрієм Горшковим. Вітаю вас, пане Юрію. Населення у нас з занепокоєнням сприйняло цю ідею. Давайте роз'яснювати, на що спрямоване запровадження цього податку можливе запровадження податку на продаж іноземної валюти. І що очікує, яких ефектів Нацбанк від реалізації цієї ідеї. Національний банк прежде всего ожидає. Чекає... уменьшение количества валютных спекуляций, а точнее полное их исключение. По той причине, что при введении данного сбора в пенсионный фонд спекулировать валютой, то есть быстро купить и быстро продать, станет уже невозможным. Поэтому Национальный банк прежде всего рассчитывает на то, что спекулятивные операции недобросовестных участников рынка более не будут влиять на курс доллара по отношению к гривне. Я так понимаю, что цель сбора в пенсионный фонд – в да, речном шерстный. вымере, про какие гипотетичные суммы надходжень может идти. Если говорить о том, что останется действительно 15%, потому что сейчас еще идет доработка документа, то в годовом исчислении это от 5 до 8 миллиардов гривен. Ну, а дефіцит пенсійного у нас там десь під 50 мільярдів. Тобто ну, весь дефіцит закрити не вдасться, лише частиною. Ну, ніхто не говорив, що при допомогі цього збору буде закритий весь дефіцит пенсійного фонду. Так чи інакше, взнос буде существенний. Пане Юрію, люди часто запитують: а чи не означатиме це запровадження податку? автоматично 15% возрастания обменного курса? Нет, нет. Э, роста курса на 15% не будет. Почему? Потому что э, данный сбор распространяется на обмен наличной валюты на гривну. То есть совершенно обратная ситуация. То есть это будет не сбор, который э, будет, мог бы внедряться на э, покупку валюты населения, а наоборот. Это сбор, который будет взиматься при обмене наличной валюты на наличную гривну. Знаємо про заяви віце-прем'єра Сергія Тігіпка, Петра Порошенко. Обоє урядовців сказали, що запровадження цього податку може стимулювати тіньовий ринок. Що скажете? Дело в том, что проект даного закону был доведен достаточно быстро и неожиданно. Поэтому, возможно, некоторые заявления были вызваны тем, что еще не было полного понимания самого механизма. На данный момент, если сравнить ситуацию прошлой недели, когда только пошла информация о внедрении данного законопроекта, и сравнить с теми отзывами, которые идут на этой неделе, отзывы уже во многом положительные, потому что люди понимают, что данный законопроект направлен прежде всего против спекулянтов и направлен на защиту интересов простых граждан. Ну, це були вчорашні заяви, я маю на увазі, вівторок заява Порошенка, заява Тігіпка. все-таки ризики того, що частина валютного ринку перейде в тінь, існують чи ні? Я думаю, ні. По той причині, що якщо раніше незаконна скупка валюти подразумевала під собою только незаконної валютообменные операції, это была административная статья. то на данный момент мы также будем еще иметь дело с неуплатой налога. Это уже более серьезный проступок и, соответственно, наказание за это будет тоже более серьезным. Десь у краинах, Европы, ну, будь где, такие досвиды уже выкурствовываются. Да, безусловно, в Европе используются. Название имеет разное. Безусловно, направление средств тоже разное. Но смысл везде остается одним и тем же. Направление средств от операции, сборов от операции по обмену валюты в бюджет страны. Добро, а Вин якось вы украиваете этот податок? когда я там за кордоном меняю частину валюты, валюту, я знаю, что я сплачу. Ну, дело цей в том, биржини? что Вы, уже? ведь, наверное, когда едете за границу, вы стараетесь брать с собой валюту той страны, в которую вы едете? Ну, оба меняты, там, меняты ну, доллары. Безусловно. Ев... А если вы приедете даже в одну из европейских стран не с евро, а с любой другой валютой и обменяете ее в банке или в обменном пункте, ну, вы будете очень удивлены, когда получите на руки средства. Дело в том, что в разных странах есть гербовый сбор, есть налог на валютные операции, но так или иначе этот пример есть. используется практически во всех странах и направлен прежде всего на поддержание отечественной валюты. Имеется в виду той страны, где вы пребываете. Як э, наш податок, якщо він буде запроваджений, вплине на курс гривні, він зміцнить національну валюту. Він прежде всего включить э, спекулятивный характер операцию из составляющих. А зміцнення залежить від, ну, від багатьох факторів, очевидно. Безусловно, Тобто, принаймні, нами но... він залишиться стабільним. Но, скажем так, спекулянты уже не смогут устраивать так называемые качели, которые мы наблюдали даже вот две недели назад. Так. Когда абсолютно безосновательные, абсолютно безосновательные заявления, не подкрепленные практически никакими расчетами, быстро появились, подняли волну и также быстро пропали. То есть Национальный банк совместно с народными депутатами разработал Мероприятия, которые прежде всего направлены на то, чтобы исключить спекулятивные операции. Доброе делать с долгостроковыми валютными депозитами, чи будет обкладена продаж валюты с такого вклада через евро? Валютных депозитов это совершенно никак не коснется. Так же как и валютных кредитов. Если депозит, согласно проекту, находился в банке не менее 30 дней, то на момент окончания срока, неважно, год это был, два. При обмене вклада на гривну в момент расторжения взнос уплачиваться не будет. Точно так же, если у людей валютные кредиты, то на покупку валюты данный сбор не распространяется. Соответственно, для погашения кредитов также ничего не изменится. А если людина приносит доллары, в ней кредит у гривни она хочет поменять и валюту, погасить этот кредит. Банк? Дело в том, что проектам предусматривается значительный переходной период не менее 60 дней. И, в принципе, все граждане будут иметь возможность для того, чтобы провести анализ своих трат, своих сбережений и вывести необходимую пропорцию, что им следует оставить в гривне, что им следует оставить в валюте. Будет обкладываться податком доход от погашения казначейских, зобовязаний, облигаций Нет. в долларах? Нет. Дело в том, что вот как раз данным проектом предусмотрено достаточное количество механизмов. То есть о депозитах мы уже проговорили. То есть депозиты в момент расторжения и обмена на гривну не будут обкладываться данным сбором. Также под этот сбор не попадают средства, полученные от выплаты купонного дохода по казначейским обязательствам. Также не попадают под уплату данного сбора средства, полученные от продажи и полного погашения казначейских обязательств. Сюда также не попадают, имеется в виду под уплату пенсионного сбора, не попадают средства, полученные в качестве переводов, если сумма перевода в течение месяца в эквиваленте не превышала 150 тысяч гривен. это ну, идет про украинских заработчан, которые Совершенно Гроши Совершенно на верно. Согласно нашим расчетам, средний размер перевода, который пересылают наше зарабечане, находящееся за границей, от 5 до 9 тысяч долларов. Был взят значительный запас для того, чтобы данная категория граждан никоим образом не столкнулась с трудностями при введении данного законопроекта в силу. Суммы на лекувание, навчание иноземцев в украинских установах и на упаки в внески, так само, на то, то же самое. Если имеется необходимость получить наличные, то опять же сумма менее 150 тысяч гривен на протяжении месяца, а это в принципе более чем достаточно для оплаты обучения, не подвергается сбору в пенсионный фонд. Суммы, если мы говорим о перечислениях на лечение и прочие нужды, то стоит опять же обратить внимание, что этот сбор касается непосредственно наличной иностранной валюты. Соответственно, перечисление это не затронет никаким образом. Добре, мінімальна сума, з якої починається оподаткування. Да, мінімальна сума нет. Люба сума. Один долар. Тобто, -то, якщо не підпадає під пункти, про які ми раніше сказали, той, да, то навіть то есть... з долара 15% да, може да, бути. Навіть з 50 центів, з 5 центів, все одно прийдеться уплатити. Добре, а люди, які ну, придбали долари раніше до запровадження, закону, коли він буде ухвалений. Як я, я вже сказав, буде прохід... значительний переходний період. Це раз, І у них буде можливість положити. свои средства в валюте на депозит и по истечении 30 дней также обменять их на гривну, если вдруг по каким-то причинам они не успеют это сделать на протяжении тех 60 дней, которые предусматриваются в переходный период. добро им обов'язково перекладать их в гривню, или можно просто продолжить этот валютный депозит? Там, 30 Безусловно, 30 дней, можно, там, продлить. можно продлить. Добре, Нацбанк яким чином буде контролювати стягнення цього податку? В даній ситуації налоговим агентом буде банк, і непосредственно комерційний банк буде слідити за правильністю розчету при оплаті взносу в пенсійний фонд. Переважна більшість найбільш багатих українців вони зберігають свої заощадження в доларах, в євро. Ну, власне, як і українське населення, яке звикло більше довіряти. Цим валютам, а не українській гривні. Ну, цьому закону можуть протидіяти представники великого капіталу, на вашу думку? Чи вони вже протидіють Я думаю, перспективи що... його ухвалення в Верховній Раді, оскільки там будемо. Ми багато сподіваємося, людей. що даний закон буде прийнят як можна скоріше. А также следует отметить, що Національний банк проводить політику на укріплення національної валюти і прежде всего предпринимает шаги, направлені. На то, щоб гривна оставалась стабільною, платежеспособної единиці і проводить мероприятия, направлені на повишення довіри к національної валюти. Декого дивуєте, чому цей податок планується запровадити на продаж валюти фізичними особами, оскільки у нас багато представників малого, середнього бізнесу працюють якраз з готівкою у іноземній валюті, а юридичні особи якось під дією цього пропонованого закону не підпадають. Чому? Дело в том, что основная причина, по которой принимался, скажем так, разрабатывался точнее этот проект, состоит в том, что именно наличный рынок наиболее подвержен панике, чем, собственно, и пользуются валютные спекулянты. Поэтому, наверное, было бы наиболее правильным говорить о том, что нужно исключить панику, прежде всего, именно с наличного рынка. Почему? Потому что для спекуляции на межбанковском валютном рынке, скажем так, возможностей не так много, поскольку существуют нормативы для банков. И банки ⁇ это прежде всего специализированные учреждения, в которых работают профессионалы, которых не так легко, скажем так, побудить просто на основании каких-то заявлений предпринимать те или иные действия. А вот когда выступают различного рода псевдоэксперты и размещают свои статьи, и по непонятным причинам начинают делать громкие заявления, что курс будет 9, 10, 11, ну, собственно, мы это наблюдали и в 2010 году. И в 2011, буквально вот в конце 2011 года, интернет заполонили статьи о том, что все плохо. Это не только вот. эксперты, пане Юрий, у нас и вредовцы сейчас прогнозами занимаются. Ну, честно и вы... говоря, я не слышал как раз, чтобы члены правительства говорили о том, что курс будет 10-11. 8,5. Ну дело в том, что колебания в пределах, скажем так, даже 2-3-5% для валютного рынка это нормально. Ненормально это, когда, скажем так, спекулянты начинают приобщать к своему черному делу так называемых экспертов и пытаются побудить население предпринимать те или иные резкие шаги. Поскольку население, естественно, каждый человек обеспокоен о своих сбережениях, он переживает о своем достатке, то... Безусловно, когда он видит статьи, которые размещает человек, приписывая себе звание эксперт, он склонен ему верить. В результате что мы имеем? Появляются статьи, нагнетается паника, нагнетается ажиотаж, делаются попытки придержать валюту в кассе, чтобы набить цену, завышается курс безосновательно. В принципе, мы это как раз видели вот две недели назад буквально. После того, как пик курса достигнут, валюта продана дорого. Все эти заявления пропадают. Начинают появляться статьи о том, что, вы знаете, наверное, погорячились, все-таки будет меньше. В результате курс начинает снижаться, начинает нагнетаться обратный ажиотаж по поводу того, что это была ошибка, давайте быстрее сдадим доллары. То есть в результате что получается? Из кармана населения, из кармана простых граждан средства были переложены в карман к спекулянтам большинство из которых, если мы говорим о черном рынке, не платят налоги и, соответственно, никакой пользы государству не приносит. Пан Юрий, все-таки как быть приватным предприятием, если этот податок будет запроваджен? Дело в том, что если мы говорим о том, что данная категория граждан по каким-то причинам рассчитывается валютой, то прежде всего стоит помнить, что расчет за товар ведется по контрактам, Соответственно, данная валюта будет покупаться под контракт на межбанковском валютном рынке. И, соответственно, перечисляться будет по назначению платежа. Если же мы говорим о том, что кто-то где-то с кем-то рассчитывается на личной иностранной валюты, то стоит, наверное, помнить, что на территории Украины единственным законным средством платежа является украинская гривна. Поэтому, наверное, именно такая постановка вопроса не совсем правильная. Дякую, збір до пенсійного фонду стягувався. Міни інформація в кінці 90-х на початку 2000-х. Спочатку розмір був 5%, потім знизили до 1%, потім зовсім скасували. Тобто стягували як з фізичних, так і з юридичних осіб. Можливо, ну так само нам не варто цю планку підвищувати зараз до 15%, Там достатньо буде і 5%, щоб якраз приборкати спекулянтів на валюту. даний момент ведуться розчоти. Законопроект находится на доработке. Я думаю, что в самое ближайшее время уже будет озвучена его конечная версия, и тогда уже можно будет говорить более предметно. То есть уменьшение возможно? Безусловно. Все может быть. Может быть как уменьшение, так и увеличение. А НБУ – это другая инициатива, ухвалив решение про продаж 50% валютной выручки экспортерами. То, э, зростання то станет циклывания на рынке. они связаны с этой инициативой, Чи есть сейчас необходима здесь, в такие жесткие нормы. После того, как гримья Ну Дело в том, что данную норму нельзя назвать чрезмерно жесткой, потому что все-таки речь идет о 50%, а не о 100%. Также следует помнить о том, что по планете ходит мировой кризис, и каждое государство предпринимает все возможные шаги для того, чтобы стабилизировать внутреннюю ситуацию. Если мы посмотрим на то, что происходит в других странах, то мы увидим, что те меры, которые применяет Национальный банк и правительство Украины, являются, наверное, одними из наиболее либеральных. Потому что если мы возьмем пример той же Испании, то там совершенно недавно, там и до этого действовала норма об ограничении расчета наличными и составляла она 3000 евро, то сейчас они понизили до 2500 евро. Ми таких жорстких мір поки не плануємо. Останнє запитання в зв'язку з пропонованою ідеєю податка на продаж валюти фізичними особами. Ваша рекомендація від Нацбанку: як порадити, в чому людям тримати свої заощадження? Отмолвиться от валюты в целом, если эта норма будет действовать? Ну, скажем так, мое личное мнение, что на данном этапе наиболее выгодно держать средства в гривне. Я это говорю не потому, что я сотрудник Национального банка. Можно взять, скажем так, элементарные математические расчеты по средней ставке депозита, которая сейчас составляет 20% годовых. И если мы возьмем ту сумму, которая была потрачена, к примеру, на покупку 100 долларов, когда курс был 8, то мы увидим, что если бы данные средства были размещены на депозите в гривне, то в итоге результат был бы 960 гривен, а не 815, как сейчас. Соответственно, именно доверие к доллару по большому счету за этот период украло из кармана граждан по 150 гривен на каждых 100 долларов. Выводы уже должен каждый сделать для себя сам. А долларовый депозит – выход? Как один из вариантов для тех, кто склонен считать, что в валюте, не обязательно долларовый депозит, а именно валютный, ему наиболее удобен по тем или иным причинам. Но математика говорит о том, что наиболее выгодно держать средства в национальной валюте. Дякую вам за разъяснение. Это была программа про главное. Побачимось. На все доброе.